весна 45-го кружилась во всем вместе с солдатами, и маршалы счастливых слез не прятали. Ученики, студенты, ветераны. У каждого песня о войне или о родине. На конкурсном дне регионального фестиваля «Солдатская патриотическая песня. Афганский ветер» 36 участников. От нашей студии участвует солистка студии Потехина Татьяна с песней «Пропавшие без вести». Это песня Николая Носкова. И Аделина Борзых с песней «Россия». Сам тоже заявился как участник и выступаю с песней группа «Р» «Солдаты России». В этом году в фестивале 7 номинаций: «Дорогами Афгана», «Сын полка», «Роза ветров», «Боевой резерв», «Однополчане», «Золото погон» и «Один в поле воин». Каждый из них для разных возрастов. Участвовать могут как одиночные исполнители, так и творческие коллективы. В этом году зрителей из-за пандемии по коронавирусу на конкурсном этапе нет. В зале только участники и сопровождающие, педагоги или родители конкурсантов. В зале по наполнению сегодня конкурс проходит без зрителей, только участники присутствуют. И гала-концерт пройдет с наполнением зала на 50%. Ну и, конечно, масочный режим, термометрия, обработка, дистанцирование – все соблюдается. Гала-концерт регионального фестиваля «Солдатская патриотическая песня. Афганский ветер» состоится 27 февраля в городском дворце молодежи. Там выступят 24 финалиста конкурсного этапа, которых выберет жюри.